Когда моя душа уставала, ее спасал всегда только ты. Когда я падала с пьедестала, ты поднимал и говорил: иди. Ты всегда подбирал ключи и словами умел излечить все раны, что не видны, но ты видел меня изнутри. Ты читал меня по глазам, по молчанию изучал, а потом нежно целовал. Только ты меня так спасал. Ты спасал всегда и в меня верил каждый день, несмотря на все самые трудные времена, что случались с нами тогда. Порой не были нужны нам слова, могли молча часами лежать, но в тот самый момент душа с тобой рядом хотела летать. Ты любовью меня излечил, как цветок мою душу поил, каждый день боготворил и будто меня воскресил. Спасибо, мой самый родной, любимый и дорогой. Только вместе и рядом с тобой я счастье обрела и любовь.